О, а теперь включилось все. Стартуем. Добрый вечер. Всем спасибо огромное, что пришли на первую нашу встречу, на первое наше занятие, которое мы давно хотели осуществить. И вот, очевидно, пришла пора. Мы, конечно, давно многие уже в сетевом бизнесе, некоторые недавно именно в нашей компании. Вот. И мы в основном привык, привыкли разбирать что? Продукцию, презентации о нашей продукции, о здоровье человека. Мы говорим о многом, говорим о маркетинг-плане. Но очень хочется сегодня начать с того, где мы вообще находимся. И что такое сетевой маркетинг? Вообще сетевой маркетинг конкретно, как уже заявившаяся о себе система, началась с прошлого, со середины прошлого века, как бы давненько уже. Но до сих пор, до сих пор, к сожалению, к большому, очень много разных мнений. Почему разных мнений? Потому что от восторга, от восторга до такого пренебрежения даже, да? А знаете почему? Вот потому что было преподано, наверное, кто преподал так этот сетевой маркетинг, который есть, скорее всего, одним словом, неполная информация о сетевом маркетинге, неполная информация. Поэтому люди очень многие ошибались, очень многие нетерпимы были к возражениям. Очень многие там в каких-то случаях еще раздражались. Поэтому вот это как бы непроверенная, даже не то, что неполная, а непроверенная информация не дает возможности такой, чтобы все восторгались этим, ну, можно сказать, недавним видом деятельности, недавним видом именно такого бизнеса, как сетевой. Вот непроверенная информация. И вот основная сегодня задача, и не только сегодня, а все эти школы, которые мы будем проводить, основная задача будет зависеть от того, чтобы мы вместе разобрались, в каком мы находимся бизнесе, какие возможности дает нам компания какие перспективы может приобрести человек, может, могут быть у человека, какие перспективы, будучи в этой компании. Поэтому, безусловно, мы будем проводить такие школы, и я надеюсь, что они, конечно, принесут пользу, принесут пользу. И вот какая же все-таки, вообще что такое сетевой маркетинг? Есть такая как базовая идея, базовая. Почему она базовая? Потому что все, все вокруг того, что такое сетевой, когда даем информацию всем тем людям, которые находятся рядом с вами. И базовая информация – это вот когда есть такой основатель, вот я сейчас на экране видно, да, можете себе переписать, кто отец-основатель сетевого маркетинга, это Карл Ренбарг. Вот он назвал свою систему маркетингом по рекомендации. То есть, если вы купили какую-то вещь и она вам очень понравилась, особенно это особенный случай, когда понравилось, когда не понравилось, вы можете там сетовать на то, что там плохое качество или что. Но это не будет тем восторгом, когда вы расскажете человеку о том, что это классная вещь ваша. То ли это продукт, то ли это вещь какая-то купленного, товар какой-то. Да? Вы захотите с этой информацией поделиться. И вот как раз Карл Ренберг, он что делал? Он наблюдатель, очевидно, очень хороший был, и он наблюдал Затем, что люди, которые дают информацию, и тот человек, который по, по, по этой информации, по этой рекомендации зашел в магазин и купил себе товар, он сделал товарооборот именно или там, хозяину этого бизнеса, или этой компании, откуда пришел товар. Да? То есть он... Этот человек, который дал рекомендацию, он дал возможность увеличить товарооборот хозяину того или иного магазина. И он наблюдал Ренбард за тем, почему за это не поделиться своим доходом и отблагодарить, грубо говоря, того человека, который дал эту рекомендацию. Почему бы за это ему не платить деньги? И что он начал делать? Вот эта вся идея бизнеса сетевого, платить деньги – вознаграждения, то ли бонусы, то ли чеки, э, то ли премии, как у нас называется, да, э, любые, каким, как, как бы они, оно ни называлось, это деньги за то, что человек по рекомендации, другой человек сделал товарооборот тому или иному э, хозяину этого магазина, да, вот. И, в принципе, мы давным-давно занимаемся занимаемся сетевым маркетингом, мы всегда делимся. У нас общение человеческое просто. То ли это профессиональное, может быть, какие-то рекомендации профессиональные. Вы можете договориться с каким-то там большой другой компанией, которая там закупает какие-то там оптом, какие-то продукты. Допустим, тот же даже наш бекир сыры. Очевидно, он, не имея на плантациях тех растений, которые он выращивает, он закупает где-то масло чайного дерева, к примеру, да, он закупает. Где-то уже это договор и какие-то, очевидно, услуги, очевидно, какие-то выгодные взаимоотношения дают возможность вот, по рекомендации тоже иметь доход. И с одной стороны, с другой стороны, чтобы это было взаимовыгодно. Вообще вы знаете, да, что мы э, бесплатно даем информацию, если кому-то какой-то мастер понравится маникюра или педикюра или там э, стрижки, парикмахер или там врач какой-то или стомат, ну в общем любой любая рекомендация, естественно мы за это не получаем никаких денег. Но если же мы э, с помощью того, чтобы не открывать уже разработав э, вот эту э, как бы я дальше расскажу, что такое концепция компании. Но то, что я говорила о том, что мы занимаемся маркетингом вот так вот просто, не замечая даже это, вот за то, что создали сетевые компании, безусловно, они очень это все поощряются теми людьми, которые серьезно разобрались, что такое сетевой маркетинг. Вот вообще за рекламу вы сами знаете, что рекламы в мире вообще очень дорогие. И дорого платится, даже мы смотрим и по телевизору, и там в каких-то соцсетях постоянно рекламы, но это не, как бы не дешевое удовольствие для, для тех, кто дает эти рекламы. Да? А мы получаем, у нас распространяется продукция не по магазинам, а из рук в руки. Вот это такое отличие сетевого бизнеса от традиционного бизнеса. Поэтому нам не надо открывать магазины, но об этом мы будем, мы каждый день будем это все разбирать. Это немножко как бы в другой теме будет. Чем выгодно заключать из рук в руки, передавать эту информацию или товар, который покупает? Чем выгодно, чем хорошо? Тем, что вы уже заключив договор с компанией, вы становитесь то ли дистрибьютором, то ли партнером компании, и вы уже имеете возможность покупать продукт по оптовой цене. Это очень важно. Будете вы распространять, будете вы делиться с другими людьми или нет, это уже как бы ваше личное дело, но то, что вы уже будете покупать по оптовой цене, это тоже очень выгодно. И те люди, которые вы будете привлекать, или давать рекомендации, они могут уже здесь товар тоже покупать по оптовой цене, если они будут конкретно по рекомендации идти в компанию, и это тоже для них очень и очень выгодно. И точно так же они будут получать вознаграждение, если они тоже будут давать рекомендации. Очень все просто. Вообще, конечно, идея очень... Проста. И какая же все-таки суть, вот просто суть, еще раз так подытожу, да, суть этой, этого маркетинга, что вы делаете? Вы что делаете? Пользуйтесь продукцией, которая вам нравится. Но нам же нравится Эрсак. Вот любой продукт, который не возьми, он нравится. И вам никогда не стыдно предложить наш продукт. Вот эта вся суть – рекомендовать людям то, что вам нравится, и то, что принесет пользу. Это тоже большая миссия. Вот людей, которым занимается именно сетевым бизнесом, он дает возможность человеку дешевле купить, иметь хорошую, качественную продукцию, что очень важно и для нашего здоровья, и вообще для того, что еще и самое главное, еще самое, что человек и здоров, еще будет получать здесь деньги. Вот это суть компании суть компании. Суть маркетинга, извините, пожалуйста. Вот. Что дальше? Дальше у нас, Наташенька, выступает, пожалуйста, следующий слайд. Концепция компании включает три ключевых шага. Первое. Рекомендуйте продукцию своими родными и знакомым, тем, кому сами доверяете. Второе, показывайте возможности бизнеса своим знакомым и единомышленникам. В принципе, все то же самое повторяется, то, что я перед этим сказала. Суть и концепции, они практически одинаковые. И набравшись опыта, обучайте новых участников этой системе успешного бизнеса. Вот как раз вот это все входит в концепцию компании. Значит, какая тут мотивация? Вот мотивация как раз многоуровневого маркетинга в том, что заключается в множащемся доходе. То есть не один человек получает, а если он будет выполнять все те рекомендации, которые дает или вышестоящий спонсор, или вы сами разобрались, или вы ходите на обучающие школы, пожалуйста, вы будете, конечно же, безусловно, получать доход, и будете и люди, те, которые тоже после вас будут получать доход от компании, безусловно, они будут очень довольны. И, естественно, такой продукт, как наш, вообще невозможно не продвигать дальше, просто ну, невозможно, да, и хочется рассказывать им, особенно когда вы сами имеете эти результаты. И, безусловно, вот этот маркетинг наш конкретно. Он и называется народным маркетингом. Но народным маркетингом, вообще-то, я вам хочу сказать, что практически почти все компании так называют, потому что кто, кого здесь мы подключаем, мы подключаем народ любых, специ, любых специальностей. Любой, любой то ли это будет дворник, то ли это будет профессор. Поэтому, вы знаете, вот настолько великолепен, на мой взгляд, этот бизнес, он доступен всем, и он дает возможность здесь обучаться, иметь новую профессию, как сетевой маркетинг. И еще, Наташенька, пожалуйста, определение сетевого маркетинга. Какое определение? Вот это здесь вы просто можете даже себе переписать. Определение сетевого маркетинга. Значит, он, каждый, каждый автор, кто занимается, и очень много книг по этому поводу, очень много, есть даже целый список литературы, что такое сетевой маркетинг, но мы привыкли к термину, к двум терминам. Мультилевел маркетинг переводится словосочетание многоуровневый маркетинг или многоступенчатый маркетинг. Вот. А аббревиатура или сокращенное название называется MLM. MLM. Вот так переводится многоуровневый или многоступенчатый маркетинг. И существует еще второе такое словосочетание. Есть еще и третье. Но мы, я сейчас немножко чуть позже скажу это. Вот. И существует также словосочетание network маркетинг». маркетинг, network которое переводится «сетевой маркетинг», к которому мы больше всего привыкли. И аббреватура, конечно, на русском языке MSM, но вообще-то некоторые авторы возмутились такому переводу, потому что многоуровневый, многоуровневый сетевой маркетинг, он не должен так называться, потому что он или многоуровневый маркетинг, или сетевой маркетинг, а это как бы какая-то патология, ну, ну, как бы неправильно это все. Но для предпри... предпринимателей вот написано, конечно, юридическое такое название МСМ почему-то. Вот. И знаете, что я еще хотела сказать? Так, ну, то, что я говорила, я сейчас скажу чуть-чуть, потому что другие хотели вообще другое название. Ну, другие авторы как бы предлагали. Взаимный результат, например, но он как-то не звучит, да, и взаимодействие. Вот два таких выражения, но все-таки мы привыкли к сетевому маркетингу, то все-таки сеть рассчитан маркетинг-план, и нам как-то это ближе, да, и как-то более понятно, что такое сетевой маркетинг. Ну, это уже касается, дальше будем, конечно, изучать и маркетинг план, и и так далее, почему так это все называется. И дальнейшие наши э, вот такие школы будут начинаться с того, что я буду э, каждую школу, вот такое вступительное слово мое будет, и будем нам постоянно разбираться дальше. Почему сеть, какое отличие, какие преимущества. Это будет на следующем занятии. А сейчас я хочу предоставить слово... Э, да... Ну, вот многоуровневый сетевой маркетинг, это я уже как бы сказала, от производителя к потребителю через сеть независимых дистрибьюторов, которые получают вознаграждение, вознаграждение зависящее от объема продукции, закупленной этими людьми. Спасибо, Наташа. Ну, как бы я на этом закончу сейчас, да? Вот, и я сейчас хочу предоставить слово не менее важной теме, чем изучение того,